масло 40%, которое по своим качествам не уступает даже оливковому. Ну, сборов как бы промышленных таких масштабах у нас нет этих орешков. Люди в основном собирают на корм скоту. Также буки когда-то вошли в историю культуры. Первые буквы для книгопечатания изготавливали из древесины бука. Мы никогда не задумываемся над тем, откуда такие слова: буква, букварь, немецкая буштага. То есть все они вот обязаны, эти слова обязаны корнем бук, дереву, буку. И еще